Я лежу в кровати. Возле меня мирно спит мой кот. Дождь тихо барабанит по окнам. В квартире царит тишина. Я закрываю глаза и прислушиваюсь к своему дыханию. Где-то в глубине души у меня присутствует маленький комочек тревоги, который все больше растет и растет. Громкий стук в дверь вырывает меня из раздумий. Я смотрю на другую половину кровати. Кота нет. Я лениво поплелся к входной двери. «Кто там?» Внутри меня нарастает паника, когда я вижу в дверном глазке пожилую женщину. «Кто там?» Сказала она, перекривив мой голос. Я просто стоял и разглядывал ее. Бордовый платок, домашний розовый халат. Вроде ничего такого, но когда она сняла платок и посмотрела прямо в глазок, меня парализовал страх. Черные глаза, гнилые зубы, широкая улыбка. Я тихо потянулся к телефону, но она улыбнулась еще шире и сказала: «Кому звонить собрался?» Я потерял сознание. Я просыпаюсь весь в поту, но тут же успокаиваюсь, так как я в своей кровати, а значит, это просто плохой сон. Я поворачиваюсь проверить, как там мой кот, и замираю. На второй половине кровати лежит та бабка с улыбкой до ушей. «Хочешь пирожков?»